Чуть-чуть послабее. Пропал опять. Остановитесь и заново. Вы слышите вообще вот звук, когда шатается? Щелчок. Вот именно этот звук надо ловить. Вот сильнее, чем этот звук, не надо шатать. Да, я понял. Да, его типа до конца его надо добить. Перевернуть. Да, перевернуть типа так. Есть звук? Нет. Вот, есть. Он сейчас очень слабый. Сильнее чуть-чуть. Вот. Это точно не сало, то отсюда вообще не Слушай, нравится. такое чувство, что под жабок где-то. Да, мне тоже такое чувство, что под жабом.